Доброе утро, друзья! Сегодня у нас какой-то уже 12-10-2018 год, и кто-то типа Юра сегодня проспал. Сейчас где-то без 15:08, ну все равно ветер как раз задул, вот прям вот мой друг покупатель уже уезжает домой, а я только приехал. Надеюсь, все получится и добраться туда и искупаться, потому что ветер действительно такой бодренький. С утра, говорить, не было. Сегодня, правда, немножечко теплее, чем было вчера, 14,3 показывает температуру воздуха, но вода будет леденючая, потому что ветер, еще раз повторюсь, с берега. И теплая вода уплыла куда-то уже в Турцию. Ну что, пойдем наслаждаться. Приятного просмотра. Всем доброго утра желаю от души, чтобы вы тоже получали эти нотки солнца в ваши города. Вот так вот оно светит. Меня с утра порадовали фотографиями зимы, уже со снегом на деревьях, вокруг все. Мне от этого стало еще холоднее. Ладно, меньше разговоров. Пошли, короче. Так, сегодня должен приехать новый штатив. Надеюсь, он проживет у нас хотя бы годик. То есть что-то нынче в нынешнюю технику не особо верю, но надеюсь, будет хорошо. Ну, кто сегодня купается еще со мной? Помните тех ребят, которые купались еще с правой стороны? Я их иногда показывал. Вчера они вообще не рискнули особо заходить в море. Они купались, ну как, я зашел один старший, немножко по колено и вышел обратно. И смотрит туда, смотрите, плаваю. Вот эта труба, надо куда-то сместиться, наверное, чуть-чуть правее. Я сегодня поменяю место дислокации, потому что я прям чувствую, как сюда будет задувать именно ветер. Может, чуть правее, левее, спрячусь за дюной, потому что на Джамоте вчера вот прям на берегу ветер особо не чувствовался, а на конце пирса как раз таки уже он доставал за счет того, что дюны закрывают. От этого всего, ну где ты, моречка, спрятала теплую воду от нас, нам так она нужна. Красота, смотрите, остались вот какие-то зонтики недоубранные. И, кстати, исчез еще этот, переодевалка здесь стояла. Вчера еще она была. Вот этот пляж почему-то не убирают. И уже штормом опять разнесет. Может, еще днем кто-то приходит сюда. Если кто-то бывает днем на этом пляжике, напишите. Может, вы людей здесь видите, я просто не знаю. Так, сегодня все-таки мы, наверное, погодное видео снимем с Анапы, с каменного пляжа откуда-то. Можете в комментариях написать. Но я думаю, все-таки это можете не писать, наверное, Шевченко мы сделаем. Ой, не Шевченко, а Тургеневский спуск. И досточку убрали, которая здесь была. Красотища. Да, вот здесь чуть я за угол зашел, здесь мне, наверное, будет полегче искупаться. И здесь даже такого сильного перепада, вот где мы заходим, видите, там прям яма перед мельком. Это особо жух, почти по поясу шел, потом опять мель. Выходишь, здесь будет чуть-чуть полегче зайти. Вот, выбираю красивое место. И надо первым долгом пойти пощупать море, замерить температуру. Какая она там. Возле берега температура воздуха 13 градусов. То есть вот так вот дует ветер и влияет на градусы. Водичка чуть-чуть теплее будет. Давайте узнаем ее температуру. Ух, как хорошо сегодня будет купаться. Прям ощущение исцеления. Что там беленькое лежит. Интересно, что это? О, уже 13,5, радует. Сегодня, кстати, вот солнышко вот в 8 утра уже чувствует, как спину прогревает. 14 градусов есть. Где же вы, дельфинчики? Такая чистая водичка, столько рыбаков. Говорят, рыба бывает, подходит кишить вообще. Кишить не перекишит.
а дельфинчиков нету. Странно. Ну, в общем, вот такая вот водичка. 14,3. Обновляем. Все, больше не меняется. О, ну что, вздохнули? Ну что, друзья, релакс. Потихонечку.
Ну что, я еще раз победил себя. Доброе утро, ваши города. Сегодня одно из самых холодных купаний. Но пока экстремальное было, когда пар изо рта шел. Вот так приятно, классно. Вот после моря выходишь, как будто из бани. Ощущения, конечно, восхитительные. Всем хорошего настроения, прекраснейшего просто дня. И даже если у вас идет снег, знайте, что Юра где-то купается за вас. Так вот, по-другому не скажешь.